В Кабардинке в конце 80-х был установлен один большой ветрогенератор промышленный, который в экспериментально-практическом плане обкатывался в условиях с большой ветровой нагрузкой. И он сгорел, он красиво сгорел. В зимнее время в Норд Ост его раскрутило так, что вышла из строя тормозная система, и в Норд Ост сильный ветер, он сгорел быстро и, по рассказам товарища, очень красочно. Но более актуально это и менее затратно ветрогенерация в районе Геленджика. Почему выгоднее в селе? Потому что там Норд Оста нет. Он идет вверх через горы. Все равно он перелетает, фрагментами долетает, но такого напряжения, ударного напряжения, как в Геленджике, нет. Порывы ветра, причем если фоном идет, например, 8 метров в секунду, то порывы пролетают 30 метров в секунду. Понимаете разницу? Вот в горах сразу за город от Лукойловской заправки вы спускаетесь вниз, и вы попадаете как в другой мир. Там ветер уже идет через верх, через горы. Порывы, те фрагменты, которые сверху долетают, но они не имеют такой силы. И они могут использоваться для ветрогенерации, вероятно, оборудованием, обычным, стандартным, скажем так, оборудованием. И там гораздо более комфортно переживать зиму. Здесь как своеобразные качели. Побеждает настроение северное, оно начинает дуть, оно какое-то время дует. И происходит выравнивание, то есть получается 2-3 дня, видно, Норд Ост гаснет. Потом стоит относительное затишье, сколько 2-3 дня, и потом начинается генеральное настроение уже с южной стороны, уходит качеля в ту сторону. И южные ветра, юго-восточное направление, в основном, оно генеральное. Вот, юго-запад, юг чистый, но в основном все-таки юго-восток. И это сильные ветра, и они отличаются от Норд Оста своей такой ровностью, как будто включили фен. Он постоянный, причем сильный, и нагоняет, шторма бывают